Ехал в транспортную, получил крыло левое переднее. Заказал обрешетку, чтобы, не дай бог, не помяли. Так, ну что, вот оно крыло. Просто в хорошем очень состоянии. Даже низ. Даже низ целый. Вот здесь вот чуть-чуть легкая ржавчина, а вот здесь вообще все. Арочка тоже вся просто целейшая, вообще класс. Ну все, можно сказать, деньги потрачены. Не зря, крыло приехало целое, так что все good. Где ключи? Едем.